Ситуация до безобразия постоянно повторяется. Вот даже сейчас они облаивают вверх. Одна, вернее, айка. Вот. Но пришла она на зов молодой суки. Молодая сука долго в этом яру крутила. Вот. Ну, сейчас я подойду, гляну, если листвы много, не увижу. Но как только та приходит, это перестает лаять. Так вот. Тоже подходим, тут и вода какая-то. Все заломано. Ну что, кто будет голос? Давай. Вот он, котик.